Итак, всем привет! Сегодня я снимаю видео как э, дюпать. Э, э, смотрим. Для этого нам понадобится чит клиент Nodus. Ну что ж, начнем. Для этого нам нужен обычный сундук. Ой, извините. Обычный сундук и кое-какие команды. Смотрим. Пишем вот эту команду и нажимаем левой кнопкой мыши по вот этому ну по сундуку теперь э, в ча э, нажимаем ну включаем наш сам чит клиент Наж включаем его нажимаем клиент менеджер бинд эдитор ищем к к эту букву G нажимаем edit пишем здесь чат Gold. Теперь ложим вещь, которую хотим сдюпать. И она у нас... И смотрите, вот какую кнопку вы забиндили. Вот нажимайте на сундук и резко как эту. G. И вот у нас оно дюпается.